Сегодня я хочу поговорить с вами о круговых спицах и особенно о тросиках. Все, что с этим связано. Я когда начинала вязать, мне было 10 лет, меньше даже, 7, где-то 7 лет. Я начинала вязать обычными прямыми спицами. Потом как-то в дома были тоже круговые спицы, но они были не очень хорошего качества. Это было уже очень много лет назад. Поэтому как-то не очень сложилось у меня с круговыми спицами до тех пор, пока я не купила первые мои нормальные спицы. Это были спицы Ади, неразъемные и Чиагу. И мне очень понравилось. Потом я начала обращать внимание на эти спицы, на тросики и так дальше. Если кто не знает, то я живу и вяжу в Аргентине, в городе Буэнос-Айрес. Меня зовут Светлана. Я также снимаю видео на мой канал на испанском языке Silvana Team. И только что снимала видео именно о тросиках, так как люди меня очень часто спрашивают. В Аргентине, вернее вообще во всей Латинской Америке очень популярное вязание крючком, но также и спицами. И сейчас люди начали переходить на круговые спицы. Раньше все-таки вязали больше длинными, обычными спицами, ну а сейчас начали переходить и покупать вот такого рода спицы. И очень много вопросов, поэтому я решила снять там видео на том канале. И думаю, ладно, поговорю с вами и здесь тоже о тросиках. Может быть, здесь есть новички в вязании, которые не знают, какие спицы им купить. Ну, я немножко расскажу именно о тросиках. Есть спицы разных марок. Есть спицы неразъемные, есть спицы в наборах. Но тросик — это очень важная часть. Если тросики на спице жесткие, с памятью, имеют плохое соединение со спицей, то ваш опыт вязания будет плачевным. Спицы, которые продаются, к примеру, на Алиэкспресс или на других маркетплейсах, есть no name, так сказать, да, без имени, без отчества, но они не все хорошего качества. То есть спицы дешевые, совсем дешевые, я вам не рекомендую покупать. Лучше уж купить 2 номера спиц, тем, которым вы вяжете, к примеру, там 4, 4,5 или 3, каким номером вы вяжете, и попробовать начинать вязание хорошими спицами, для того, чтобы потом ваши руки не уставали, чтобы ваши петли не цеплялись, и чтобы вы не сказали, да ну его, не мое это, да. Поэтому очень важно качество. Смотрите, есть тросики с памятью, есть тросики без памяти. Тросики без памяти лучше, чем тросики с памятью. Я вам сейчас покажу. Вот, к примеру, у меня есть набор спиц от Лики. Сама спица очень хорошая. Вот такой розовый набор. Я не знаю, как в других наборах. В розовом так. Сама спица очень хорошая. Вот они, деревянные спицы. Очень хорошее качество здесь соединения. Но сам тросик, он имеет память. Это не очень хорошо. Что значит имеет память? Вот, когда он был у меня в сложенном виде, видите, как он, как пружинка. Да, говорят, что можно опустить в горячую воду, она распрямится, но я этим не занимаюсь. То есть вот такие лески, тросики пружинистые мне не нравятся. Да, можно вязать, но немножко не так удобно. Как, к примеру, тросик от Чиагу, марка Чиагу, мне нравится больше, видите? Вот он такой памяти не имеет. Все тросики у меня хранятся вот в таком скрученном виде. Есть тросики, которые потом без памяти, так сказать. Вот такой вид тросиков мне нравится. Круговыми спицами можно вязать, вот они, круговые спицы. Можно вязать не только по кругу, но и поворотными рядами. То есть все те, кто сейчас только начинают обращать внимание на вязание, вот мы просто вяжем с одной спицы на другую, так же, как будто бы мы делали это прямыми спицами. Сейчас все больше и больше людей переходят все-таки на круговые спицы, по крайней мере у нас в Латинской Америке. Круговыми спицами сейчас очень многие начали обращать на это внимание, так как прямыми спицами вязать не очень удобно. Но есть люди, которые мне пишут в комментариях, а можно ли связать, к примеру, вот такой джемпер, да, но прямыми спицами. Нет, нельзя, потому что это связано по кругу.
Дальше, смотрите, я провязала один ряд, переворачиваю и вяжу следующий. То есть все полотно остается на леске. Если вы вяжете, к примеру, шаль, где там 300-400 петель, да, поворотными рядами, также очень удобно вязать ее круговыми спицами. То есть вязание поворотными рядами на круговых спицах очень удобно, когда мы вяжем большие какие-то детали, большие изделия. Весь вес приходится на тросик. Я, к примеру, не помню, когда я последний раз вязала прямыми длинными спицами. Всегда вяжу круговыми. Любые изделия, свитер, джемпер, пуловер, носочки, шапочки и так дальше. Все вяжу круговыми спицами. А как вы вяжете, круговыми или прямыми? Вязание по кругу. Мы просто набираем петли, соединяемся в круг, вяжем по кругу. Здесь нет изнаночных рядов, то есть здесь все ряды получаются лицевыми. Так что обратите внимание, если вы вяжете какие-нибудь узоры, обратите внимание, как вязать узор в парных рядах. Да? То есть все вяжется по кругу. Количество петель должно быть такое, чтобы все поместилось на тросик. То есть не может быть здесь 20 петель, к примеру, да, для такого стиля вязания по кругу петли должны распределяться по всей длине тросика. То есть подбираем длину, необходимую для вязания по кругу. По кругу вяжем свитера, джемперы, шапочки, рукава. В общем, в принципе, все, что хотите, вяжется по кругу. Длина тросика имеет значение. Мы подошли к очень важному вопросу. Не любой тросик подходит для любого проекта. При обычном вязании по кругу длина круговых спиц должна быть меньше окружности нашего изделия. Если тросик слишком длинный, то нормально распределить петли становится очень сложно. Появляется лишнее натяжение, петли растягиваются и работать становится неудобно. Поэтому не существует какого-то универсального тросика, который идеально подходит абсолютно для всего. И здесь нам на помощь приходит другой способ вязания. И мой любимый способ вязания – Magic Loop или волшебная петля. Вяжется на длинной леске 80 сантиметров или больше, 80 сантиметров, метр, метр 20. Мы можем вязать изделия. Вот, смотрите, какая леска длинная. Видите? Тросик длинный, а изделие маленькое. То есть мы вяжем по кругу, но вот этим методом. Чем он хорош? Тем, что вы, к примеру, начинаете вязать шапочку, и вам необходимо начинать, к примеру, убавлять петли. И если вы вяжете тросиком, не знаю, там 55 сантиметров или 35 сантиметров, в конце концов петель становится так мало, что распределить их по тросику становится просто проблематично. И поэтому вам необходимо или же переходить на метод вязания волшебная петля, или же переходить на вязание вот такими спицами, да, которыми короткая спица, вот, или же переходить на эти спицы. Поэтому мне очень нравится такой способ вязания. Кто еще его не освоил, я вам очень сильно советую. Вот получается тросик с одной стороны, петля такая, да, с другой стороны. Так, мы вяжем с одной стороны и с другой стороны. То есть все очень просто. Поэтому, если вы не знаете, понравится ли вам вязать круговыми спицами по кругу, не понравится. Раньше, чем покупать дорогие наборы, вы можете просто купить 2-3 номера спиц, длина тросика 80 сантиметров или больше, и попробовать вязать. Понравится, купите набор. Этот метод вязания Magic Loop подходит для вязания всего. Для вязания шапочек, носков, варежек, для вязания свитеров, рукавов, всего, что хотите. То есть все, что вяжется по кругу, методом волшебная петля, можно связать. Теперь поговорим о качестве тросика. Тросик должен быть мягкий, должен хорошо вот, сгибаться. Смотрите. Особенно для вязания Magic Loop, как я вам только что показывала, тросик должен быть мягкий, он не должен быть твердым, так как есть тросики совсем стальные, и они вообще не подходят для вязания Magic Loop. Дальше тросики вот такого плана тоже, видите, очень-очень мягкие. Это тросики Чиагу.
Дальше тросик, к примеру, от Knit Pro. Он уже не такой мягкий, хотя, тем не менее, все-таки тоже тросик от Лики. Уже не такой. Он мягкий, но тем не менее. То есть он уже подтверже будет немножко. Соединение спицы и тросика. Теперь одна из самых важных деталей. Место перехода от спицы к тросику должно быть максимально гладким. Почему? Потому что наши петли постоянно проходят через это место. Если есть ступенька, зазор, шероховатость, петли начинают цепляться. И вместо того, чтобы просто вязать, нам приходится постоянно их проталкивать. Особенно хорошо это заметно на тонкой пряже. И есть очень простой тест. Проведите пальцем по месту соединения. Переход должен быть максимально плавным. Затем несколько раз проведите петли с тросика на спицу. Они должны проходить легко. Если уже на этом этапе чувствуете сопротивление, то, скорее всего, во время вязания оно будет вам постоянно мешать. Есть вращающиеся тросики. Существуют также тросики с вращающимся соединением. Иногда на упаковке можно увидеть слово, как оно там читается, swivel. Что это обозначает? Вот то, что тросик может свободно вращаться относительно спицы. И когда мы долго вяжем, спицы постоянно двигаются в руках. Обычный тросик постепенно перекручивается, а вращающееся соединение позволяет частично снимать это напряжение. Конечно, это не обозначает, что обычный тросик будет обязательно плохой, но все-таки это приятная и удобная дополнительная функция. Несъемные круговые спицы. Это когда у нас идет спица и сразу тросик. Удобно вязать, но если вы хотите изменить номер спиц или же длину тросика, то вам необходимо брать новую пару спиц. Но тоже имеет место быть. Вот просто спица и просто тросик. Ничего не надо прикручивать, соединения надежные обычно. Ничего не раскручивается во время вязания. И съемные круговые спицы или разъемные. Если мне необходимо поменять размер спицы, к примеру, взять меньшего размера или большего, то у нас для этого есть разные наборы спиц. Вот, смотрите, количество номеров. Берете спицу, какая вам в данный момент необходима. Вот, прикручиваем ее назад. К примеру, я вяжу пуловер, да, начинаю вязать от горловины. Мне нужны спицы номер 3. Затем я перехожу на спицы номер 4, затем я перехожу и вяжу все изделие спицами номер 5. Для этого вот круговые спицы, съемные или разъемные, очень и очень удобные, я бы сказала. Совместимость тросиков. Вот у меня, к примеру, есть 3 набора спиц Chiaogu. Короткие, длинные, ну то есть 10 сантиметров, 13 сантиметров и Chiaogu Forte или Forte. И к любому из этих наборов подходят тросики. То есть неважно, вот тросики, к примеру, и от Chiaogu Forte подходят к Chiaogu коротеньким спицам. То есть сделано все так, чтобы нам было удобно. Я знаю, что, к примеру, там марка Knit Pro тоже так подходит, еще какие-то марки спиц. Но я могу сказать о Chiaogu, так как у меня 3 набора. К любому из этих наборов подходят любые тросики. Единственное, что у Chiaogu есть 2 вида. То есть спицы, начиная от 5,5, для них нужен один тросик, и для спиц поменьшего размера другой тросик. Что я хочу этим сказать? То, что стаканчики, или как их называть, для спиц большего размера, они побольше. Вот. Сейчас я откручу. Смотрите. Спица Chiaogu, да? Вот стаканчики. Видно? То есть для спиц от 5,5 и выше идут вот эти тросики на все наборы. А от спиц, тут идет от 2,75 до 5, идут эти стаканчики потоньше. То есть смотрите, если вы купили там одну марку спиц Chiaogu, к примеру, да, и другую Liki, то тросики Liki не подходят для спиц Chiaogu. Вот, к примеру, тросик Liki и вот спица Chiaogu. То есть они не подходят. Здесь совсем другое соединение,
Поэтому смотрите также на этот момент. На некоторых спицах может раскручиваться соединение. У меня было несколько раз с этими спицами. Чиагу такого не было. Вот, но ничего страшного. Просто берем ключик, зажимаем хорошо и продолжаем вязать. Если мы, к примеру, вяжем, и нам необходимы эти спицы для другого проекта, то для этого существуют стоперы для тросика. То есть я откручиваю одну спицу, беру вот такой стопер и закручиваю на то место, где была спица. Спицы могу использовать в другом проекте. Вот, а стопер получается у нас на спице, и это не позволяет вязанию куда соскочить и распуститься. Тоже хорошая штука. В каждом наборе, ну, из тех наборов, которые у меня есть, то все наборы имеют стоперы. Чиагу, к примеру, имеют вот такие стоперы. Есть еще переходники. То есть, если вам длина лески, длина тросика показалась для какого-то проекта маленькой, то вы можете соединить два тросика. Вот, к примеру, я беру один тросик. У меня есть здесь вот такой переходник. Я закручиваю два переходника. Смотрите, я просто вот закручиваю. Дальше беру еще один тросик. Этот переходник еще раз закручиваю. И получаю тросик. Вот смотрите, длинный. Если надо, вяжите, к примеру, там плед какой-нибудь огромный или шаль. Я не знаю, вам необходим тросик длинный. Вот эти переходники как раз подходят для этого. То есть иметь один набор хороших спиц, это, я вам скажу, очень и очень важно и очень полезно. Какую длину тросика выбрать? Не существует одной идеальной длины. Все зависит от проекта. Для небольшой окружности можно использовать короткие круговые спицы, для свитера более длинные. Для Magic Loop нам понадобится достаточно длинный тросик, чтобы свободно вытянуть петли. И здесь есть еще один важный момент. Обращайте внимание на то, как производитель указывает длину спицы. Некоторые производители указывают длину тросика, некоторые длину спицы от начала одной и до окончания другой спицы, то есть общая длина. Если, к примеру, это спицы, набор спиц, да, то, естественно, указывается длина спицы. Вот, к примеру, эти коротышки от Чиагу коротенькие, то есть вот она, длина спицы указана, там, к примеру, 10 сантиметров. Мы очень часто обсуждаем спицы, какие они: металлические, бамбуковые, карбоновые, какой носик. Но также очень важно иметь в виду качество тросика. Когда тросик мягкий, гибкий, имеет хорошее соединение со спицей, вязание идет как по маслу. То есть мы вяжем и наслаждаемся. Петли свободно двигаются по спице, руки не устают, и вязание нам приносит одно удовольствие. Если вам нравятся такие видео, подписывайтесь на мой канал, также становитесь спонсорами этого канала. Буду очень благодарна вам за вашу поддержку. На этом все. Увидимся в моих следующих видео. Всем пока!